Добрый день, друзья! В этом видеоролике я еще раз хочу показать вам все прелести Кубани. Вот бузина. Как пахнет! Когда-то рос грецкий орех. Дождем, временем и ветром его повалило, и он закончил свою жизнь. А после себя он оставил отростки и приютил на себе всякие грибы. Ну, наверное, это поганки. Вон козы. А он детская площадка для коз. Да, на Кубани так. Беленькие все, привязанные. Мне понравился фрагмент стиха Святослава Моисеенко «Течет родник». Течет родник средь зависти и злобы, любовью чистой наполняя души. Течет родник, хотя, наверное, мог бы давно, как все, стать просто грязной лужей. Yeah.